Наконец-то зимняя погода. Отлично, выпал снег. Алиса меня кусает за ногу. А что ты меня кусаешь? Я только пришел, Алиса меня кусает, чтобы я ее погладил. Вот видите, добрая лиса. Даже не скрипит. Как снег действует, а? Нравится тебе снег, Алиса? Да. Вредной лисе нравится снег. Улыбается. Да. Ага. Вот такая погода была. Снега нету, вода замерзла, все плохо. А сейчас все хорошо. Выпал снег. Можно шубу свою почистить. Алиса бегает, в снегу можно закопать все. Это очень приятно. А то в земле закопать уже трудно. Да ладно тебе. Оп. Все. Куда вредность-то твоя делась, а? Ой. Такие лисы пугливые. Если вдруг что, какой-то кипиш, надо сразу бежать. А так можно поиграть. Собак нету, скрипа нету. А, нет, вот скрип есть, но это машина. Все, о, хорошо, хорошо. И любимое развлечение лисы. Алиса, все равно в этом какое видео должен быть скрип. Если не ты, то будет скрипеть ремень на какой-то машине. Медленно падающая рука на лесу. Еще раз. И схватила сразу. Да-да-да-да. И самое главное зимнее развлечение. Берем за задние ноги лису и повезли. О, да-да-да-да. Кто любит кататься? А, еще раз. Ну, давай еще раз. Да. Падай. Да-да-да-да-да-да. Лиса и снег. А если я тебя за хвост схвачу? За хвост? Смотри, хватаю за хвост. Да-да-да-да-да-да-да-да. Да-да. Хвост в моих руках. Вот что снег делает с лисой. Сразу хорошее настроение. Ну, еще утро, наверное. Все вместе. Все, и скрип прошел, все прошло. Все хорошо. Да. Да. Еще раз покатать? Покатать. Чувствую, что надо покатать. Давай, поехали. И не уходит. Вот видите, какая борозда от лисы. А что это у вас такое за борозда в снегу? Это я лису катал за задние лапы. Что там такое, Алиса? Лисы очень пугливые животные, поэтому любой шум, звук лиса сразу насторожена. А еще любит покусаться. И очень не любит проигрывать. Всегда должна выигрывать. Да. Когда проигрывает, очень злится. Нервничает. Ой. Отпусти палец. Тыдын. Ну все. Третье ускорение. Что-то там нашла. Какое чудесное настроение, Алиса.
Такое ощущение, что скипидар. Нет? Ого, нравится кругами бегать вокруг меня. Еще когда я рукой пытаюсь ее поймать, она с помощью хвоста в другую сторону поворачивает. То есть у нее хвост в одну сторону, а она сама в другую. Ей это очень нравится, очень забавно, то что я ее не могу поймать. Вот так она делает. Не знаю, получилось ли у меня показать это. Оп! И лиса побежала в другую сторону. Она как рулит, как на лодке. И в другую сторону. Ага. Ого. А еще самое любимое это вот это. Да, поймать. Поймать за руку. Еще раз. Нападай. Кто за палец кусается? Ну? Ты сегодня прям боевой калач. Рыжий боевой калач. Нападение со спины. Да. Переворот лисы. А, нет. Что? А я тебя поймал. Да. Нет, ты меня поймала. Толстая лиса на руках. Я наступаю. Лиса убегает. Бежим за лисой. Лиса бежит в обратную сторону. О, снег можно поесть. Да, это же прекрасно. Прекрасное ощущение. Набегаться и потом есть снег. Но все. Лиса на самом деле взрослая, поэтому Алиса не приемлет игры. У нее есть серьезные дела. Так что она пошла. Ну а что? Ой. Что такое? Все? Все? Это кто-то идет. Скорее всего, с собакой. Что там, Алиса? Кто там?
Все, боевое дежурство. Игра игрой, а боевое дежурство боевым дежурством. Так что Алиса пошла дальше. Вот очередной трофей Алисы в снегу. Ладно, пойдем завтракать, Алиса. О, все, под куст. Пошли, пошли, пошли. Завтрак. Идешь? Нет? Все еще играться? Игра! Вот видите, так что не всегда у улицы плохое настроение, просто метеозависимое. Ну все.